мохитов. Я хочу вам рассказать про корабль, который мне Дед Мороз подарил. Из фильма «Тайна черной жемчужины». Вот от него коробка, собственно. Вот такие персонажи здесь должны быть. Раечка, ты чуть-чуть потеряла их. Но все равно мы их собрали, да? Вот да, же можно сказать. Мы их собрали. Все равно. 4 персонажей забрали. Вот они все. Что не открепляется. Ну как у тебя впечатление в целом? Как Лего, примерно такой же этот наборчик? Ну да. Хорошо все собирается. Инструкция понятная, да, вроде бы? Да. Вот все персонажи. Ой. Угу. Да, по именам я уже не помню. Ну там Джек Воробей, Билл Прихлоп, по-моему, и этот самый капитан Уилл Тернер, да, а еще кто-то. В общем, Я не помню. как самого капитана звали, я тоже уже не помню. Вот это вот. А вот еще тут на носу один персонажик у нас спрятался. А этот, открой, покажи там каюту. Вилл Тернер, а это не Вилл Тернер, это какой-то другой. Ага. А этот, открой, покажи, там у него есть же капитанская каюта, или как называется? Там есть интерьер. Ага. Давай еще сзади, я с другой стороны сниму. Открываем вот эту дверцу и видим интерьер. А задний борт? Вот задний борт. Только у нас чуть-чуть с ним проблемы. Приходится вот эту штуковину откреплять. Угу. Ну, короче, там классно. Там вот еще вот эта вот снимается штука. Оп. Да. Вот. И там видно, там такой стол капитанский, значит. Бутылка рома, карта сокровищ. И прочие атрибуты настоящего пирата. Прям паруса есть даже. Угу. Ну, остались немножко лишние детальки, да, у нас тут совсем чуть-чуть, мы не... ну у нас не прикрепилась носовая вот эта вот, как бы тут такая должна быть, как она, у нее есть название на самом деле у этой штуки, которая у корабля впереди прикрепляется. Ну, в общем, вот это вот нижний обрез, он ни к чему не крепится вообще никак. Ну, да, вообще. Хотя должен крепиться вот к этой детали. Да, но на самом деле он никак не прикрепляется к нему. И промежуточных способов тоже нет. А в целом классный набор. Вот, получается, производитель. Это у нас не Лего, да? Это у нас в этот раз Карибское море. Не видно производителя, я не понял вообще. Здесь. Да, no name называют такие, знаешь, no name, то есть без названия производителя. А no name нет. То есть тут у нас получается нет марки нету. Бывают, знаешь, кроссовки всякие. В общем, какой-то китайский производитель, no name. Ну, ты рекомендуешь, нет такой наборчик, если что? Ну, собственно, да. Этот набор очень классный. Даже штурвал крутится. Я, если кто захочет, может тоже такой купить. Пока. Всем пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал.